What land through the freedom can be, could not even get to see. America. Yeah. You can't move that through the plywood. Yeah, with no concrete. So we got our classic garden tub here. And what's he doing? What are you doing for the showers, Andy? Oh, I didn't sorry, think about it. You haven't thought Yeah, about it. yeah. I have a lot of problems before. Remember, I was talking to you about that Saturday. Are you going to do a custom? You're going to pour a pan, or are you going to get a fiberglass unit? I don't know. Good luck. There's all kinds of pickings. You better There go is. shopping. You better take the wife with you. Wow. Так, и вот мне привезли трубу на fireplace, на камин. Сейчас посмотрим, что она там себя представляет. Which box? This one? Yes. Uh-huh. Okay. Can you please come closer to my house? Sure. Ага. Так, подъехали поближе. Тачка готова. Короче, решили распаковывать и по одной выносить. Идиот конкретный. Ладно, сейчас я выключу, буду выгружать вручную. Сейчас расскажу почему. Так, разгрузили трубу. Это прикол. Опять выражение Задорнова про какие они тупые подтверждаются. Вот они. У него они были спаяны у грузчика, эти трубы, в одной связке. И он говорит, я их могу тебе спустить на лифте, просто вот с машины, да, как бы. Но это будет стоить платно. Я говорю, почему? Вчера мне только разгружали вот эту штуку, было бесплатно. Он, бесплатно, если я, говорит, тебе буду подавать ее из рук в руки. Вернее, я же говорю, я ему говорю, что я же не могу сам в твою машину залезть и начинать это выгружать. Он, ну да. Я говорю, а как я это возьму? Ну, я тогда, говорит, буду все распаковывать и передавать поштучно тебе в руки. Я говорю, так тебе же это сложнее. Тебе же проще опустить это лифтом, поднять, вернее, опустить это и уехать вообще без проблем. Он, нет. Я говорю, ну вчера парень сделал мне то же самое. Он, у нас по полисе так нельзя. Я говорю, ну давай, выгружай тогда сам вручную. Думаю, вот придурок, слушай. Выгрузил бы за 30 секунд на палете всю эту штуку. Нет, начал. Я говорю, тебя ж никто тут не видит, что ты боишься. Ну вот, настолько, видишь, шаг влево, шаг вправо нельзя. Вот написано так, значит так. Вот, соображалка, да, что-то. Так что вот, трубы я получил. Вот, возможно, через несколько дней, может, на чем собирать. Вот, и так далее. Так, всем привет. Новый день начался. Вот, что у нас, значит, происходит? С электричеством практически мы закончили этот этап. AC-кондиционеры тоже практически закончили уже все. Вот. Ну, даже не практически закончили. Ждем теперь сантехников. Вот. Тем более я решил перезаказать несколько окон. Все-таки решил потерять немного денег, но зато чтобы вид хороший был. Потому что оказалось только, когда окна привезли, что некоторые из них не так, как мы хотели, выглядят. То есть не разобрались заранее мы. То есть, ну, отчасти это наша вина, да, моя вина, что я не увидел, что в больших окнах поставили перегородки. То есть, зачем, непонятно. Архитектор мне это нарисовал без моего разрешения, без спроса. Поэтому пришлось пойти на вот эти жертвы, потому что все-таки дом свой, хотелось, чтобы выглядело все как положено, чтобы нравилось. Вот, чтобы окна были нормальными, не прерывистыми. Поэтому придется пару недель еще с окнами потерпеть. Вот.
подождать новых. Вот. Ну а так, установили камин. Сейчас покажу. Трубы провели туда и так далее. И потихоньку заканчивает. Мелочевки всякие, недоделки, недочеты. Итак, пришли сегодня фреймеры там заканчивать, там мелочевки недоделаны. Тоже побросали. То не сделали, то не сделано. Вроде мелочь, но эта мелочь задерживает, скажем, установку ванн для сантехников и так далее. Вот. И на выходные у меня должны накрывать будут крышу. Вот материал привезли сегодня. Машина тут застряла чуть-чуть. Подавали сразу наверх. Вот и материал наверху уже. С цветом я определился. Такой будет темно-коричневый. Но они должны вот за выходные сделать. Сегодня у нас четверг. Вот так. Материал есть. Это исишник заканчивает. Эй, buddy. Так вот, fireplace. Установили камин, то бишь. Вот. Заняло это 2 дня без малого. Вот эта труба, все это все неудобно. А она двойная еще, тем более. Внутри поменьше, снаружи больше. И из секций состоит. И 30 футов высоты. 30 футов это 10 метров. Он майк устанавливает. Заканчивает этот chimney cap называемый. Вот, я помогал немножко поддержать, подсунуть, где-то подтолкнуть. Одному это невозможно установить. Вот так он забрался туда с помощью 3 лестниц. Единственное, должны мы заказать сейчас праздники на нее, как бы из металла, чтобы сделали там как бы такая кавер, покрытие. И тогда она будет завершена. Так, ну вот здесь так ванны установили. Душевая будет. Так, а здесь в ландри рум, где стиральные машины будут, все в прачечный потолок установили, что он будет вот до туда, чтобы можно было гипсокартоном уже обшивать. Эй, buddy. И вот обшивают они, где ворота будут гаражные на пульту. Вот здесь нужно деревом обшивают, куда они будут крепиться. Но я потом, это все фигня, что они делают. Я потом это перфоратором просверлю и анкерными болтами все конкретно зажму. Потому что будет большой вес. Здесь еще вот одна доска будет лежать поперек. И на нее крепится, на ней, значит, ездить будут гаражные ворота. Как бы крепится, поэтому вес будет большой. Вот, поэтому нужно будет хорошо это все закрепить. Это я сам сделаю лучше. Так. Это поддон я купил на эту шауэр. То есть на душевую кабину.
Так, теперь это не фреймеры, мне еще переделали их, попросил арки вот такие сделать, вместо квадратов были, которые... Вот. Вот здесь входная тоже арка. Вот это тоже арка. Да. Эй, Майк! Так, вот и вот это. Вот они 4 арки мне сделали. Компрессор работает. Так. Идем на второй этаж. Так, на втором этаже вот они мне должны были вот дверную проход здесь сделать под новый AC юнит на втором этаже, который будет. Здесь будет комнатка вместо вот той. Так, еще я им попросил, ага, короб вот этот сделать, спрятать трубы AC-шные, то есть таким коробом обошьем. Хорошо, хорошо, нормально. Так. Так. Ну, вот такие, в общем, доделки. Кинешься то того не закончено чуть-чуть. Вроде немножко, а все нужно делать. Лестничка, чтобы она была ниже, на одном уровне с полом в будущем. Не было порога. Просто разориться, купить вот этот Bosch. Вот уже одну такую же сделали, разровняли. Ровно. Сейчас такая же будет-то. Так, вот делаем с сыном подоконные доски, потому что окна изменили чуть-чуть и докладывали вчера на окна там в гараж еще на некоторые поднимались, срывали доски. Вот мы сейчас должны обратно. Работа математическая должна быть очень четкая. Так, что у нас? Чуть-чуть. Готово. Все. Угу. Пойдем мерить, как она подошла. Пойдем. Все, подходит. Сейчас на болты посадим. И все, наверное. Угу. Вот так вот. И можно начинать праздновать. Да, да. Ладно. The homeowners in the dog. I got boot in my shoes. Boot in your shoes? Так, это электрик кабель. Electric thing. Присыпаю чуть-чуть землей, чтобы она не поднималась в нескольких местах. Okay, Jimmy just texted me. He said, do not backfill it until FPNL says you can. Yeah, Florida Power
Power and Light. Florida Power and Light. We steal their discounts at hotels. All right. So Yeah, you still